привет! В эфире наши новости. Все самое интересное, необычное и увлекательное здесь и сейчас. С вами Амина Вельцева и Максим Шуляка. Хочу начать с хорошего, как думаешь? Согласна, чем позитивнее, тем лучше. Для настроения, как говорится. It's in the news. Ребята, внимание! Оказывается, популярность в школе гарантирует успех и счастье в жизни. Согласно данным нового исследования, люди, известные в узком кругу в подростковом возрасте, когда вырастут, зарабатывают больше денег и состоят в крепких романтических отношениях. А у тех, кто не был популярен в школе, во взрослой жизни повышен риск ожирения, депрессии и других проблем. Дело все в том, что популярность особым образом влияет на мозг. Она в лучшую сторону меняет наши эмоции и реакцию на стресс. Максим, это замечательная новость, из которой я могу сделать вывод о том, что нас с тобой ждет отличное будущее. Кстати, Максим, знаешь ли ты о том, что во всех школах России вводится новый предмет, называется НТИ? Нет. Аббревиатура обозначает следующее: Национальная технологическая инициатива. На уроках будут рассказывать о самых последних технологиях и разработках. Предмет рассчитан на учеников старших классов, так что мы с тобой до него еще не доросли. А пока мы растем, давай послушаем Полину Сорокину. Она-то все знает об уровне развития техники в нашей стране. Привет, ребята! Знаете, что решит проблему пробок на дорогах? Личный воздушный транспорт. Вот единственный шанс. А пока ховербайки все еще проходят испытания, я расскажу вам о них поподробнее. Летающий мотоцикл Hoverbike S3 является разработкой российских инженеров и представляет из себя гибрид квадрокоптера и мотоцикла, работающий на электрических моторах. У воздушного байка вместо колес 4 винта, а на приборной панели 2 джойстика управления. Высота полета 5 метров. Максимальная скорость 70 км в час. По словам разработчиков, ховербайк работает при минус 20 градусов Цельсия, свободно проходит любую дверь и позволяет себя хранить в квартире. Для взлета и посадки мотоцикла хватает стандартного парковочного места автомобиля. В общем, я надеюсь, что уже через 10 лет ховербайки заменят автомобили. Вот скажите мне, как 100-килограммовый ховербайк можно затащить в квартиру на 10-й этаж? Как? По воздуху. Залетаешь себе на балкон, там и хранишь. Красотища. Интересно, сколько стоит такая штуковина? Максим, много. Эх, вот бы клад отрыть, но где его найти? Спокойствие. Все о кладах знает Катя Кейник. Привет, Катя. Здравствуйте, ребята! Действительно, как ни странно, но клады с деньгами находят до сих пор. Правда, деньги, о которых пойдет речь в моей новости, нельзя ни на что потратить, так как это сокровище. В Италии, в городе Комо, во время сноса старого театра Крезони, строители обнаружили тайник. В нем оказалось огромное количество золотых монет, которые могут стоить миллионы долларов. Министр культуры Италии Альберто Бонисоли заявил, что официальное историческое и культурное значение находки пока не подтверждено, но уже сейчас всем понятно, что найденный клад уникален. На месте театра должны были построить роскошную резиденцию, но сейчас строительство приостановлено. На месте работают археологи, ищут другие тайники и возможные сокровища. Слушай, вот это находка так находка. Может, если я приберусь дома, то тоже обнаружу древние сокровища? Смешно, Максим. Уборка необходима дома регулярно, а не только тогда, когда ты решил поискать там древние сокровища. Да понял. Вообще-то я просто пошутил. Амина, а ты когда-нибудь рисовала граффити? Оказывается, это целое искусство. Да ладно тебе стены разрисовывать. Не вижу здесь искусства никакого. Смотри. Португалец Серхио Одито прославился за счет своих картин на стене. Его произведения можно увидеть в самых разных уголках мира. Стиль, в котором работает португалец, он сам называет мрачное 3D. Все его картинки кажутся не просто объемными, а прям живыми.
Ух, ладно, беру свои слова обратно. Красиво, ничего не скажешь. На этом у нас все. Спасибо, что были с нами. Пока-пока! Wow.